Те, пасторы, которые мы будем благословлять, станьте, пожалуйста, за сценой. Поднимите ваши пожертвования Богу и десятины мы будем. Господь, мы посвящаем Тебе то, что Ты дал нам. Используй их, Господь, во славу Твою. Освети их во имя Иисуса Христа. Аминь. Слава Господу. Есть люди сейчас, которые здесь принимают решение Джонатана Эдвардса. Подойдите, пожалуйста, сюда. Служители, за которыми мы хотим помолиться. А также я хочу, чтобы сюда на сцену пришли ребята из рэп-центра. Они приняли самое важное решение, которое человек может принять в жизни. Идти за Богом полностью. Пастор Саша уезжает из Борисполя в Москву, начинать церковь. Он принимает решение самое ценное, которое может быть. Посвятить свою жизнь Богу. И на его месте стоит пастор, который был пастором в селе. Каком селе? Счастливое? Счастливое. Это село было. Он был верным малым с женой его. И Господь сейчас решил поставить их пастором над церковью Борисполя. Кто-нибудь из Борисполя сегодня? Вы счастливы? Вы счастливы или нет? Бог поднимает вашего пастора выше. Не просто быть душевной церкви пастора Сандея, а Бог поставляет его сейчас над нацией. Быть спасителем, избавителем нации. И на его месте стоит еще другого человека, который тоже был верным малым. Слушайте, если вы не научитесь быть пастором вашим 12, если вы не научитесь набирать свои 12, вы не можете быть готовы никогда, нигде. Мы не решили благословить тебя, да? Не сегодня. Да, я позвал, я просто сделал объявление, подойди сюда. Я сделал объявление. А в следующий раз мы благословим, когда мы решим, когда мы это начнем. Мы еще не решили, когда мы начинаем эту церковь, да? Ага, значит, в следующий раз. Вот здесь есть брат Андрей, да? Мы хотим начинать церковь на Бочеговке. То есть с Бочеговки здесь, помашите рукой. Вы счастливы, что мы хотим начинать церковь возле вашего дома? На Бочеговке мы хотим начинать в душевную церковь, чтобы вам ближе ездить. Так что вам надо будет, я не знаю, когда он будет собирать вас. Ты еще не имеешь плана, да? С пастором Наташей надо будет выяснить. Это у пастора Наташи в церкви. Надо следить за объявлениями. И мы в следующий раз, может быть, в этом месяце уже мы начнем эту церковь на Бочеговке. Там, я знаю, что у нас 400 человек живет. И Лейпциг ждет нас. Спасибо. Слава Богу. Вот тоже другие герои здесь. Их мама, пастор Ольга из Харьковской церкви, тоже была верным малым. Она была всего лишь 2 года верующая в нашей церкви, по крайней мере. 2 года, всего лишь 2 года в нашей церкви, когда ее Бог поставил региональным пастором, как бы, в Харьковском районе. То есть региональным, как мы назвали тогда, координатором. И пастор, один год координатором, через год пастором. Вы представьте себе такое. Сколько из нас уже больше года ходит в церковь, и все равно не толку. И она была верным малым, и сейчас Господь ее дает служение над страной, апостольское служение. И Бог сейчас ее посылает в Арабские Эмираты. И на ее месте у нее точно уже как у Джонатана Эдвардса началось. То у нас пока еще неизвестно, у нас дети еще маленькие. То на ее место, прямо в церкви у нее стала, вы знаете кого? Сын. Поэтому я попрошу пастора Ольга стать сюда и пастора Саша тоже. Это вы воспитали их. Мы будем вместе с вами молиться за них.
чтобы Божье благословение и помазание сопровождало их по всю жизнь. Представляете, что творится? Уже сын и невестка продолжают ее дело здесь. Какая это радость? Представляете, что я вижу своего сына, продолжаю мое дело. Это... Поэтому мы будем сейчас молиться за них, посвятить их на это служение и молиться, чтобы вот то, что я считал, чтобы ваше наследство, ваше потомство, чтобы страх Божий пошел дальше. И чтобы Господь использовал вас еще намного больше, чем Он использовал ваши пасторы, которые были до вас. И чтобы Божья благодать была могущественна над этими церквями. Церковь, вы хотите помолиться за них? Может быть, вы скажете что-то сначала, а потом помолимся. Да, знаете, я не планировал стать пастором Борисполя, потому что я все время служил как бы на выезд и думал, что когда-то я уеду миссионером в другое место. И так получилось, что мне предлагали 3 места, куда мне можно ехать, 3 города. И, знаете, все время Бог разрушал эти города, и потом пастор Сандей предложил еще одно место, и он сказал молиться с женой. И я начал молиться, и, знаете, я поставил карту перед собой, и смотрю на этот город, и Бог мне начал ложить Борисполь. И я спрашиваю жены, что тебе Бог говорит? И она первый раз мне тоже сказала, что Бориспольскую церковь. И для меня, конечно, это шок, потому что город Борисполь – это мой родной город, я там родился, и там 50 тысяч где-то жителей. И я сейчас, когда проповедую, я впечатлен от того, что каются мои знакомые, и мои соседи, и мои учителя. Они раньше, знаете, обходили меня 10-й дорогой, а теперь, я призываю их к алтарю, и они каются. И для меня это просто, как бы шок. Но для меня это также честь, потому что, я с пастором Сашей служил уже 5 лет в Бориспольской церкви, и для меня теперь честь войти в его служение и продолжать его работу, которую, он начал в этом городе. Аминь. Здравствуйте, меня зовут Юра, и я долгое время был как помощник пастора у нас в церкви в Харьковском районе. И я как бы знаю жизнь пастора изнутри. И, наверное, год назад, и до этого еще, меньше всего, кем я хотел быть, это пастором. Потому что я знаю, как пастор, что вообще, как это быть пастором. Не только когда проповедовать на сцене или видеть, как мы видим пастырей снаружи. Я знаю, что есть призвание на мою жизнь. Я знаю, что Бог, Он больше всего ценит верность. И я знаю, что моя мама – это верный служитель Бога, и она верный последователь пастора Сандея. Хочется быть послушным Богу, хочется исполнить призвание, достигнуть максимума. Буду верить, что так будет дальше. Будьте благословенны. Это честь вообще служить Богу. И я понимаю, что то, что Бог призывает, то, что Бог ведет, это Он только может поднимать. И действительно, это верность в малом. Это страх Божий. Наедине, просто перед Ним. Там, когда никто не видит. И Бог будет поднимать дальше и дальше тогда. Аминь. Я благодарю Бога за все, что Он делает и будет делать, за то, что Он есть. И я просто молюсь, чтобы быть послушной Богу, быть верной Ему, верной своему мужу и пастору, и верной церкви. Аминь. Спасибо. Друзья, хочу вам сказать, что то, что мы хотим сейчас сделать, это серьезное дело. Я хочу вам читать место Писания, здесь написано. «И взял Самуил сосуд с елеем, и велел на голову его, и поцеловал его, и сказал: вот Господь помазывает тебя, правителей, наследия своего».
Самуил взял елей, а сказал, не он помазывает, Господь помазывает. Вот Господь помазывает. Это Господь помазывает. И то, что Он вам дает сегодня через наши руки, это Он ставит вас правителем наследия Его. Люди – это наследие Божие, это большая ответственность. И Он хочет, чтобы вы стали правителем этого наследия. Дальше говорится, и найдет, потому что мы не возлагаем пустую руку на пустую голову. И когда мы выльем это елей вам на голову сегодня, это пророческое слово для вас, что будет. Найдет на вас Дух Господень. Найдет на тебя Дух Господень. Найдет на тебя Дух Господень, и ты будешь служить, пророчествовать. И сделайся иным человеком. Это то, что вы должны ждать. Сделайся иным человеком. Верою примите решение, что я хочу делаться иным человеком. С этим помазанием я хочу превратиться вообще. Максимова, кого Бог может только ставить. Сделайся иным. Какая это честь, друзья. Когда эти знамения сбудутся с тобой, тогда эти знамения будутся с вами. Когда Дух Господень зайдет, станьте иными людьми и начните ждать невероятные знамения в общем деле. Знамения в общем деле. Знамения начнут просто. Знамения эти сбудутся, никуда не денешься. С тобою. Тогда делай, что может рука твоя. И начните выложиться в служение 100%. Все, что может рука ваша. Максимум. Не будьте средниками. Начните вложиться в максимум. И когда вы сделаете свой максимум, все, что может рука ваша, тогда Господь проявится, что и Бог с вами, с тобой, Господь, Бог. Он тогда, когда ты сделаешь все, что может рука твоя, приходишь, и тогда ты увидишь, что я вроде бы сделал всего лишь маленький, чуть-чуть. Тогда могущество сам Бог начинает проявляться, самого Бога начинает проявляться. Станьте на колени. Держите мне микрофон кто-нибудь. Не, пастора, вы станьте. Церковь, прозрите ваши руки, пожалуйста. Господь, я пришел сегодня, как твой Самуил. Ты дал мне эту честь. И как в Деянии апостолов, ты сказал, отделайте мне этих на служение, которое я предназначил их. Послушание тебе, Господь, мы отделяем их. И я прошу, чтобы нашелся на них Дух Господень. И пускай, Господь, они изменились в иного человека прикосновение силою помазания Духа Святого. Дай, чтобы они превратились в иного человека. Именем Иисуса Христа. И пускай знамения начнут сбиваться в них и через них сегодняшнего дня. Я изливаю елей на них, правителя народа твоего. Господь помазывает вас. Господь помазывает вас правителем наследия его. Пускай эти знамения сбудутся на вас. И пускай Дух Господня
превратит вас в иных людей. Люди непобедимые и непобежденные. Люди, которые не могут одолеть никакая сила вражья. Люди победители. Люди, которые будут подниматься на крыльях Аллах. Именем Иисуса, Господь, иди перед ними. Сражайся в их битвах. Выигрывай за них. И покори землю им. И когда они будут делать все, что они могут, молюсь, мой Бог, чтобы Твое могущество начало проявляться могущественно. Я также благодарю Тебя за их пастырей, который воспитал их. Пускай их помазание тоже переходит на них. И в верности в малом, когда они пойдут в Арабские Эмираты, Москву, за то, что они воспитали этих и поставили их, пускай они начнут открывать для себя Тебя, как они еще не знали. За то, что они были верны мне, малом здесь, были правыми руками моими, я прошу, чтобы Ты, как Ты был со мной на Украине, был там с ними. Как Ты дал мне страну, чтобы Ты дал им страны. Во славу Твою, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: Аминь. Поздравляю вас, друзья. Теперь свидетельство. Только самое серьезное и короткое.